Привет, ковбои! Сегодня я вам покажу, как сделать примерно такое лобное место, не имея никакого либо опыта. По центру ставим колышек и отмеряем равное расстояние нашего круга. Далее выбираем слой земли. Я выбирал примерно 5-10 сантиметров. Вот это был, наверное, самый сложный этап. Примерно такой результат у меня получился. Далее покупаем агроткань, либо геотекстиль. Если честно, не понимаю, в чем разница, но я покупал 120 грамм плотностью. Отрезаем по нашему контуру, и вот такой результат у нас получается. Ткань вышла 2500 за 20 квадратов. Покупаем пластиковый бордюр высотой 10 сантиметров. Я заказывал на ВБ. Вышел он мне 1300 за 10 метров. Я покупал 2 комплекта с запасом. Прикладываем к контуру круга и начинаем забивать. Колышки были в комплекте. Да-да. Забивал 3 колышка на 1 погонный метр. А сейчас наслаждаемся звуками АСМР. Я готов. Да, господин. Такой результат получается. Тут я нарезал второй комплект бордюрчика. В принципе, хорошо режется ножом. Готов скалывать. Переходим к мебели. Я заказывал стулья Кентукки. Брал не в сборе, потому что так я экономил на цене стула и экономил на доставке. И получается, итоговая экономия мне составила порядка 40%. Брал 6 стульев и 2 столика. Весь комплект обошелся порядка 18 тысяч. Первый стул собирал 2 часа, остальные 15-20 минут, поэтому не торопимся, собираем по инструкции. Заказываем щебень. Я брал мраморный щебень фракции 2-5 мм, по-моему. Брал 1,5 тонны, вышел 10 рублей за КГ. Плюс доставка 5000 рублей. В итоге 20 тысяч рублей вышло, но ко мне брал запас. Чего? Опять работа? Взял ребят на работу за банку энергетика. Берем виброплиту в аренду, чтобы утрамбовать наши камни. Вышла она мне 600 рублей. Брал буквально на день. В принципе, это не обязательно, но чтобы камни не разлетались, я решил сделать так. Переходим к главной детали. Это огнище. Заказывал на Авито, вышел порядка 5000 рублей. Вот такой результат, ребят. У меня нет опыта совершенно, но хоть как-то и что-то сделал. Дело сделано. Надеюсь, видео было полезно. Всем счастливо.